Уважаемые херсонцы, 2014 год стал для нас годом испытаний, потерь и все-таки надежд. События, произошедшие в нашей стране, всколыхнули не только Украину, но и весь мир, заставили нас быть неравнодушными, ценить человеческую жизнь, мир, Родину. Чувство несправедливости вывело на Майданы людей разного достатка со всех уголков Украины, мы помним, что палатки Тернополя и Луганска на Майдане стояли рядом. А среди защитников Украины сегодня, говорящих на русском и украинском, нет языкового барьера. Мы все едины в стремлении построить справедливое общество. Ту самую соборную, единую социальную державу, о чем говорится в статье 1 Конституции Украины. Социальную, но не клановую, не олигархическую. И то, что первыми нам подставили плечо социалисты Франции, социал-демократы Германии подтверждают лишь правильность пути. Но прежде всего, это нам нужна реформа судебной системы и местного самоуправления. Это мы должны построить Европу у себя в Украине. Для себя, для своих детей и внуков. Суверенную, соборную, социальную державу. То, о чем социалисты говорят много лет. О чем прописали в статье 1 Конституции 2004 года. Счастья вам! реализации ваших надежд в новом 2015 году. Взвешенности и уверенности в принятии решений. Нам еще будет трудно, но мы должны победить. С Новым годом вас, дорогие херсонцы, с Новым годом и с Рождеством Христовым.